Пословицы о книгах и чтении. Книга – друг человека. Кто много читает, тот много знает. Книга мала, а ума предала. Книги не говорят, а правду сказывают. Книги читать, скуки не знать. Не красна книга письмом, а красна умом. Одна книга тысячу людей учит. Глядит книгу, а видит фигу. Книга – лучший подарок. С книгой жить, век не тужить. Книги читать, не в ладушки играть.